Насмотрелся смотрел батл рэпа и писишь этот стиль, я покажу, как надо делать, чтоб ёбать твою разницу. Из текста задротства это табу. Мне так просто, как вратарю, ловить все эти набития кики, чтоб делать достойный звук. Ты насмотрелся батл рэпа, писишь этот стиль, я покажу, как надо делать, чтоб ёбать твою разницу. Из текста задротства это табу. Мне так просто, как вратарю, ловить все эти набития кики, чтоб делать достойный звук. Пора тебе остановиться, Оксимирон уже просто не в моде. Я слышу дизы, сплошное убийство, у меня рефлексы только блевотные. Ты пишешь свой раунд, сжимая злобу в кулак, чтоб текст получился пиздат. Запятая там или там актуальных метафор, теперь ты готов убивать. Фу, нахуй всю вашу инфу, дайте хороший звук. Фу, от тебя так много панчей, зацени мой хоп. Но честно, нахуй ты влез на батл, я глянул твой первый видос. Надоело сразу, это без таланта, я понял, передо мною задрот. Жизнь как кино, меня кроют каждый день мыслями. Треки и батлы, для чего? А что если это не выстрелит? И ты копия очередная, коих я видел так много. Я делаю музыку как человек, а ты пишешь как робот. Ты насмотрелся батл рэпа, пиздишь кассеты, стиль я покажу, как надо делать, чтоб ёбать твою разницу. Из текста задротства это табу. Мне так просто, как вратарю, ловить все эти набития кики, чтоб делать достойный звук. Ты насмотрелся батл рэпа, пиздишь кассеты, стиль я покажу, как надо делать, чтоб ёбать твою разницу. Из текста задротства это табу. Мне так просто, как вратарю, ловить все эти набития кики, чтоб делать достойный звук. Я вежливый пацан, потому не кину закосы. В паре со мной коры разделится на до и после. Это время молодых, но не время, бля, пиздюков. Я такой грозный учитель, давай-ка, сын, садись на кол. Ты принес сочинение контр-Ц и контр-Б. Ёбаный стыд, пишет учитель, это было в прошлый четверг. Я знаю цену хип-хопу, на твой меня не потянет. У тебя все впереди, ты бежишь позади меня ведь. Еще раз припев, да, развивать, чтобы показать нахуй, как это качает. Эй. Ты насмотрелся батл рэпа и пиздишь весь этот стиль. Я покажу, как надо делать, чтоб ёбать твою разницу. Из текста задротства это табу. Мне так просто, как вратарю, ловить все эти набития кики, чтоб делать достойный звук. Ты насмотрелся батл рэпа, пиздишь весь этот стиль. Я покажу, как надо делать, чтоб ёбать твою разницу. Из текста задротства это табу. Мне так просто, как вратарю, ловить все эти набития кики, чтоб делать достойный звук. Эй! Делайте достойный звук. Нахуй эту поеботу всю задротку. Раунд. Ты достойный оппонент, скажешь мне, не надо льстить. Завяжу на шею бант, ведь ты подарок для МС. Никогда не видел в рэпе более двуличного и мерзкого уёбка, чем ты. Бэтл для тебя это лишь повод пропиарить перед пацанами с паблика боссом и клип. Только вот ты вряд ли выбрал правильную тактику, когда свой ебал всюду тыкал, пойми. И в принципе ты ёбнутый, а как иначе думать, если полем для рекламы ты выбрал рапид? Это так не работает, бездарь. Ловить хайп на рапиде сравнимо с болезнью, условно искать морги невесту, а потом базарить, что ты ярый фан холодного сердца. А хули вам мефедроновым перцем? Тебя так дёргает, словно за двойки хуярили шокером в детстве. Я почти рыдаю, ведь но это очень больно смотреть. Убить тебя как рэпера несложно, ни капли надо, лишь только подождать, пока загнется твой клагман. И, видимо, хворь это заразно. В чердаке моем протечка, ведь смотрю на самородка, только вижу Ваню Млечного, больной ублюдок. Твой районный сутер говорит, чтоб тебя вызвать, не нужны большие суммы, ты сам будешь готов подставить сраку за пиар, ведь ты всегда брал на клыка, а после сразу забывал. Я поджигаю твой пацанский цитатник, и ты будешь смотреть, как горит твоя муза. Стоит только перепрятать закладки, и ты мигом позабудешь о всей бодрости духа. Сколько перебегала дорога мне от таких высеров, теперь они томятся в тесной кладовке. Я для тебя пример отцовщины, несмотря на годы в игре, я до бэтлов голодный. Ха. А из тебя прет только пафос, много затрат на дерьмо, показатели. Сам не стрелял, видно, сбит твой прицел, хоть и в это же время работает таргетинг. Что ты скажешь мне, что кроме фокусов я не могу ничего показать? Ну и это дерьмо не папа, я на батле с азартом могу тебе испортить все карты. Ты баран, если подумал, что меня перебороть тебе по силам и потратил зря время. Ведь на фоне моя букупета твои бредни по эмоциям голимая, не моя катсцена. Ведь ты плаваешь мелко, хотя на словах ты считаешь себя боссом в игре. Но похоже, что в море, где плавал Максон, в воде было реально очень много солей. У тебя что ни строка, туба ян, тебе меня не пройти, ведь весь твой парк проходняк. И ты скажешь, что ты волк, и от цирка далеко, но не свезло, ведь
хотя на батлах много схавался, бат. Правда, думаю, что твой рэп не эпически правильный. Жаль, что лестница в карьере ограничится пазиком. Ты гордишься тем, чего нет. Каждый клип как цирк уродов. Или штопом себя, но это бы трип, ведь ты упорот. И твои танцы с бубном под регулом тебе не спасут от неминуемого вылета. И все будут знать, как глупо маг за публику. За пару лайков на батле всю хуй был выебан. Yeah.